Ваша позиция по отношению к этому вопросу, к неблоковому статусу? Добрый вечер, Савик. Добрый вечер, телезрители. Добрый вечер, э, студия. Мы э, выразили свое отношение вообще к началу работы парламента, поскольку, по нашему мнению, Парламент вот эти месяцы или полтора, которые он уже должен плодотворно работать, работает непродуктивно. Мы за первую неделю приняли только 7 законов, за эту неделю, по-моему, 12 или 13. И если так дальше дело пойдет, то... Э, и в чем это законы, которые вот подобно тому, за который проголосовали. Они в прикладном плане ничего для людей, для страны не несут имеют чисто политический характер и как вот расширение СНБО, отказ от неблокового статуса, на самом деле, кроме как политический шаг, их назвать никак нельзя. Поскольку мы считаем, что в сегодняшней ситуации у страны очень много проблем у людей, и социальных, и обвал национальной валюты, и энергетический кризис, и безработица, и реальный сектор экономики. И вот эти все вопросы, на наш взгляд, они должны на первом этапе стоять перед парламентом и перед теми, кто принимает решения. Нас наоборот втянули сегодня, я имею в виду весь парламент, какие-то политические законы, которые на сегодня ничего реально людям не дадут. Поэтому мы свое мнение высказали сразу. Мы считаем, что это попытка отвлечь наших людей от реальных экономических проблем, от реального умиротворения в обществе и какого-то прикладного значения, какого-то полезного для нашей страны, потому что не несет, поскольку никуда нас ни в НАТО не зовут, как и в ЕС, собственно говоря. И кроме как пиар -акция, мы этот закон назвать не можем. Мы это сказали открыто с трибуны, не скрывая свою позицию, и считаем, что сегодня парламент должен сконцентрироваться на тех законах, которые поддержат как раз экономику и поддержат людей э, в сложное положение. Спасибо.